Хочу вас заверить, что мужчины нашего славного театра будут делать все для того, чтобы сегодняшние ваши улыбки были всегда. И, я... и самое дорогое на земле – это жизнь. Живите долго и счастливо. И вы, ваш праздник принесли эту весну. Вы, дорогие наши э, женщины, потому что весна ⁇ это время любви, время нежности, время сбыточности, может быть, желаний. Но это весна. Мы ее ждали. Трудный был год у нас, немного, такой какой-то непонятный. Но мы выжили, мы дошли к этой весне. И вы сегодня, вы сегодня даете нам веру в то, что все будет хорошо, потому что вы улыбаетесь, потому что вы, как говорит уважаемый господин директор, желанный, это великолепно, и мы рады, и мы счастливы. Вы знаете? Хочу вам пожелать. Знаете чего? Вот постоянно я думаю, хочу этого пожелать, но, но это может быть и неосуществимо, но тем не менее нужно к этому стремиться. Я бы хотел, чтобы все пожелания, которые вот отсюда говорят мужчинам, чтобы они осуществлялись в жизни, чтобы все было хорошо, чтобы вы были счастливы и знаете, что мы вас любим, мы вас обожаем, мы без вас жить не можем.